Послание Отца Абсолюта 24 мая 2023 года. Костер исцеления. Здравствуйте, дорогие мои любимые дети! Сегодня мы рассмотрим четвертую причину, которая является помехой на вашем пути к исцелению. И речь пойдет о вашем нетерпении и желании получить быстрый результат. К сожалению, немногие способны к систематической, целенаправленной работе на протяжении долгого времени. В большинстве случаев это происходит лишь тогда, когда человек действительно находится на грани жизни и смерти, или когда ему грозит пожизненная инвалидность. В этом случае у него появляется мощнейший стимул к работе со своим телом. Но если человеку требуется небольшой ремонт какой-то части своего тела, то у него, как правило, не хватает терпения довести его до конца. В результате ему трудно поверить в то, что он способен творить чудеса силой своей мысли и намерения. На самом деле очень важно начать с малого, поскольку работа с незначительными изъянами вашего тела явится своеобразной тренировкой на случай, если вдруг у вас появятся более серьезные проблемы. И сейчас я хочу дать вам одну несложную практику, которая поможет вам преодолеть инерцию и выработать свою собственную стратегию, тактику общения с вашим физическим телом. Назовем ее «Костер исцеления». Суть ее заключается в том, чтобы научиться работать с проблемной частью своего тела не только во время медитации, на которой вы не всегда можете найти время, но в любой момент, когда вас ничто и никто не отвлекает. Для этого необходимо научиться быстро концентрировать свое внимание на том месте, которое требует исцеления либо корректировки. Если, например, вы решили улучшить свое зрение, то, проведя первоначальную глубокую медитацию для того, чтобы запустить процесс исцеления, затем как можно чаще мысленно направляйте выбранную вами энергию в область ваших глаз. Вы обязательно почувствуете ее присутствие и уже наработанные вами специфические ощущения, которые могут проявляться в виде пульсации, тепла, покалывания, движения энергии. В настоящее время, когда вибрации Земли уже достаточно высоки, для исцеления вашего тела лучше всего подойдет энергия Вознесения, либо вселенская энергия плазмы. Энергия Вознесения – наиболее универсальная энергия, которую хорошо использовать для трансформации физического тела в световое кристаллическое. Вселенская энергия плазмы больше подходит для точечной работы и является наиболее эффективной для создания идеального эфирного двойника какого-либо органа, либо части тела, и дальнейшего его соединения с физическим носителем. Если вы освоите эту практику, то, запустив процесс исцеления либо корректировки своего тела путем глубокой медитации, вам останется лишь поддерживать этот процесс, не давая ему угаснуть. Зафиксируйте в своем сознании разожженный вами костер исцеления, и чтобы он не погас, постоянно подбрасывайте в него дрова в виде божественной энергии высоких вибраций. Чтобы избежать рутины, вы можете превратить такие медитации в увлекательную игру, периодически напоминая себе, не подбросит ли мне дровишек мой энергетический костер, и посылая целительный поток в нужном направлении. В данном случае не имеет значения, как много задач вы поставили перед собой, поскольку силы вашей мысли и намерений вполне хватит на все. Разумная энергия обязательно услышит вас и выполнит все ваши поручения в полном объеме. Творите чудеса, мои родные, не жалея на это ни времени, ни сил. Благословляю вас и люблю безмерно. Отец Абсолют говорил с вами. Послание приняла и начитала Марта. Сайт Возрождения.